Добрый день, друзья! Меня зовут Таисия Мортенсон, и сегодня я хочу ответить на вопрос, почему телята после молочного периода очень часто кашляют. Бывает такое, что в период от 2 до 6 месяцев наблюдается респираторка, наблюдается сильный падеж и требуется большое количество ветеринарного внимания и контроля. Мы находимся в телятнике, период содержания от 2 до 4 месяцев, то есть это телята, которые приходят после молока, после отъема, объединяются в группы и содержатся в телятнике до 4 месяцев, после чего переходят в следующий телятник. Почему мы видим респираторку? Есть 3 ключевых момента, на которые я бы хотела обратить ваше внимание. Первый момент – это быстрая или медленная выпойка. Когда в молочную фазу телята пьют молоко очень быстро, часть молока, когда пищеводный клапан перегружается, может попадать в трахею. Поэтому вы можете слышать, что во время молочной выпойки телята могут кашлять и после этого продолжать выпойку. Это молоко в трахее шаромирует ткани, и туда садятся все патогенные бактерии. Позднее, уже после отъема от молока, это приводит к тому, что на поврежденные ткани в трахеях и в бронхах садятся респираторные бактерии патогенные. И случаются инциденты, случаются уже респираторных заболеваний, и мы начинаем лечить телят. Следующий момент, который необходимо отметить, это, конечно, паразитарные обработки, которые нужно делать. Сначала внимание большое уделять сухостойным матерям, затем нужно проводить антипаразитарные обработки на телятах от 0 до отъема от молока 2-2,5 месяца, чтобы не было проблем с респираторными заболеваниями, которые могут быть вызваны паразитами уже на более взрослых телятках. И третий, наверное, самый главный момент – это воздухообмен и вентиляция. Телята со мной согласны. Когда мы устраиваем содержание молодняка после отъема до 6-9 месяцев, ключом к успеху является устройство вентиляции и наличие воздухообмена. Необходимо открывать окна, необходимо строить телятники такого объема, чтобы у телят было много воздуха для того, чтобы дышать. И если мы им обеспечиваем сохранность легких как органа и сохранность респираторных путей, благодаря воздухообмену мы сможем удалять аммиак и патогенные бактерии, которые выходят с экскрементами, и дать им нужный воздухообмен. Летом воздухообмен в телятнике может доходить до 30 воздухообменов в час. Зимой это может быть около 10 воздухообменов в час, в зависимости от размера вашего помещения, количества животных и живой массы этих животных. Обратите внимание на телятник. Я надеюсь, что вам были полезны эти рекомендации. Спасибо большое и оставайтесь с нами. Мы с удовольствием приедем к вам.